Геннадий Липкин-Дивинский. Чихательный стих. Стих переработан и дополнен. Я видел зайчих средь гречих и крольчих, бельчих, барсучих, также бурундучих, скворчих, паучих и бродячих волчих, знавалы ткачих и незрячих плавчих, врачих и купчих, салтычих и дьячих, рабочих и прочих, да к черту прочих. А впрочем, рабочие люди нужны, они, несомненно, нам очень важны. Нужны и крестьяне. Спроси вы крестьян, они скажут, что кормят нас, выкрест Ян. А как же тогда, меня спросят пловцы? Пловцы пусть отведают вкусный пловцы. А как же тогда, меня спросят врачи? Врачи к нам пусть едут работать в врачи. А как же зверье? Как нам быть без него? Ведь мы пропадем в роковой бездне. Во! Природа заботливая наша мать. И это должны мы с тобой понимать. Рачи, станция, населенный пункт в Амурской области.